вот эти вот продуманные американцами инженерами системы, все начинают скрипеть, люто скрипеть. Поэтому у меня всегда с собой есть еще также и силиконовый воск. Супер удобная история. Активнейшим образом все вот туда заливаете, вот в эту вот прям туда в петельку сочненькую. И по итогу просто красота сразу же становится гораздо приятнее, господа, потому что силиконовый воск должен быть всегда под рукой, чтобы вы могли им обрабатывать резиновые уплотнения, стыки трущихся деталей. То, что вообще все, что беспокоило по звуку, все пшикайте силиконовым воском, и сразу же становится хорошо.